дистанции до объекта. Вот линейку беру. Хожу сюда. Дистанция до объекта 22 мили. Дистанция до объекта. Идем в этих точках координат. Порт Ноу-Шехр. Находимся в этих точках координат. Чуть-чуть смазано все. Просматриваемый берег от прямой линии. Можем 21 миля. 20,94. Сейчас я прибавлю изображение, что она сюда. Сколько? 21,5 миля. Если вправо чуть-чуть уйдем, вот у нас получается 19 миль. Еще чуть-чуть вправо, если мы посмотрим, то у нас тоже 19,5 миль получается. Вон огоньки. Реки вон судно. Мы смотрим вон туда. Четко видно берег. Вот. Вот, если смотреть сюда, мы смотрели вправо 27 миль. О, четко просматривается. О, даже невооруженным взглядом отсюда. Судно. Вон там тоже берег виден. Вот, до берега сюда у нас 12 миль. А сюда мы смотрели вправо, чуть-чуть вправо, уже 26,8. Ну, 27 миль. Также, если обратить внимание, то нету никаких помех. У нас дистанция стоит 24, шкала дальности. У нас здесь никаких помех, ничего нету. Мы четко просматриваем берег справа. Если убавим дистанцию, то у нас тоже вот, просматривается берег. Четко. И помех никаких.
Маяк. Станция 24 мили. Дистанция до объекта. Напрямик подвожу. Станция 17 миль. Десять миль.